Сегодня работа... Нужно выбираться отсюда. Черт! Что это за шум? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Черт! Что это за шум? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
Видимо, показалось. Черт! Какого черта? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?